В Дубае можно начинать мечтать уже о вот таких вот прекрасных машинах. И, ну, пока мечтать, хочется поменять этот самокат на что-нибудь вот такое. Ну, на самом деле, мне вот эти низкие тачки не очень нравятся, потому что я хозяйственник. Но машина, конечно, интересная. Такую для души можно взять. А так на повседневную, конечно, такого Lamborghini. Она тут и вместительная, и высокая, нигде не застрянет и так далее. Но мы занимаемся ремонтом и строительством в Дубае. Номера в описании.